ai dit que ces connaissances sont très anciennes. Я сказала вам о том, что эти знания очень древние. Donc ce sont des connaissances traditionnelles occidentales et orientales. Это больше восточные знания, древневосточные знания, Occidentales, issues donc des philosophies, des arts, исходят из философии искусства, des sciences et des spiritualités populaires anciennes. Древней популярной науки и духовности. Et bien sûr, la libre université du Samadeva sous l'impulsion d'Idriss Lahore И, конечно же, Свободный университет Самадева под импульсом Идриса Лаора a décidé de cultiver ses savoirs et savoir-faire, решил взрастить эти знания, эти навыки, considérant qu'ils appartiennent au patrimoine de l'humanité. заключая в том, что они всецелостно принадлежат человечеству. Et donc disponibles И pour поэтому tout le monde. они доступны для всех. Pas quelque chose de gardé secret. Не оставлять их чем-то, что остается в секрете. C'est pour ça que la libre université forme des professionnels Именно поэтому Свободный университет обучает и формирует профессионалов du Samadeva, soit dans des techniques psychocorporelles. самадевы, либо психотелесных техниках. Et nous avons développé en cela donc le Lahore Samara Yoga И в que этом nous pratiquons направлении aujourd'hui, мы развиваем Лаур Самара йогу, которую мы будем практиковать сегодня. mais aussi une autre forme qui s'appelle le Lahore Nadi Yoga, Но также есть другая форма, которая называется Лаур Нади йога, qui est plus une posture associée à une respiration, в которой отличается тем, что это определенные позиции, которые связаны с определенным дыханием. ou encore le Luyong Tao Te Chi, Или также еще направление Луйонг Даодеки, qui s'approche du Qigong, который близок к Чиконгу, une méthode sino-tibétaine. который является тибетским методом, Donc nous formons, китайско-тибетским методом. nous formons des professionnels pour retransmettre ces méthodes psychocorporelles. Таким образом, мы взращиваем профессионалов, которые передают затем эти психотелесные методы. Bien sûr, il y a des niveaux différents, И, конечно же, в этих методах существуют различные уровни. passe du monitorat au professorat. Сначала первый переход — это от инструктора к профессору, ведущего, вернее, к профессору техники. Et ensuite, on forme ce qu'on appelle des éducateurs de santé, И затем мы обучаем тех, кто называется обучающие ou здоровью, encore des coachs du bien-être. или по-другому коучи благополучия. Et cette formation se déroule sur 2 ans. И это обучение длится в течение 2 лет. Et c'est ce qui sera proposé ici sous l'impulsion de Julia. Это именно то, что предложено делать здесь под импульсом, благодаря импульсу Юлии. Ça veut dire qu'il y aura 10 sessions de 4 jours, Это значит, что это обучение предусматривает 10 сессий по 4 дня. donc 40 jours. То есть всего 40 дней. 40 jours sur 2 ans. 40 дней в течение 2 лет. Et suite à ça, il y a bien sûr une évaluation, autant du point de vue pratique, И после этого следует оценивание, с одной стороны, с точки зрения практики, практическое de оценивание tout ce que vous apprenez pendant всего, ces 2 années, всего того, чему вы обучитесь в течение этих 2 лет, mais aussi des connaissances plus théoriques. но и также теоретических знаний. Et bien sûr, ensuite, il y a tout un aspect pour voir les qualités d'être de la personne. И, конечно же, оценивание тех аспектов, которые оцениваются из качества бытия человека. Des critères qui répondent à ce qu'on appelle une maturité émotionnelle. Те критерии, которые мы называем эмоциональной зрелостью человека. Ça veut dire que la personne va être évaluée à tous ces niveaux. Это значит, что человек оценивается на всех этих уровнях. Mais normalement, pour celui qui suit cette formation sur les 2 ans, Но обычно тем, кто следует этому обучению в течение 2 лет, il n'y a aucun doute que s'il se donne tous les moyens, он может не сомневаться, что ему будут даны все средства, все инструменты, que ces évaluations se passent très bien. чтобы впоследствии его оценивание прошло хорошо.